совершил посадку в международном аэропорту города Минеральные воды имени Михаила Юрьевича Лермонтова. Просим вас оставаться на своих местах, застегнутыми ремнями безопасности до выключения табло «Застегните ремни». Пожалуйста, при выходе из самолета не забывайте свои личные вещи. От имени авиакомпании «Азимут» приносим вам свои извинения за позднее прибытие и причиненные неудобства. Мы будем рады новой встрече с вами. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen,